Люди в мире умножались, добрых дел они не старались, только зло, когда люди все забыли и все зло во всем творили, Бог сказал, истреблю с земли животных широким путем идущих всех людей. Посреди людей творящих и пред Богом предстоящих зло живет, но и пред Богом свят уходит, удалился от разврата всех людей. Бог на Ноя презирает, с ним завет свой заключает, строй ковчег, 300 локтей длиною, 50 он шириною, в три жилья. Но и ковчег вооружает, людей к Богу призывает, покайтесь. Но знакомые смеялись, верьте Богу, сомневались, глупости. Вот ковчег уж осмалился, мир безбожный удивился, что будет. Но и в ковчег животных вводит, сам с семейством оттуда выходит, Бог закрыл. Солнце ясное сияет, ковчег блеском заливает, на холме. Меж собой народ толкует, что в ковчеге теперь будет, ход закрыт. Но вдруг тучи появились, все источники открылись, полил дождь. Тучи солнце затемняли, люди вида испугались, гнев идет. Нет охоты веселиться, над окною попроситься, в околчек. Вот мы все с тобой желаем, верить Богу обещаем, пусти нас. Но и нас всех принять согласен, только двери открыть не властен. Бог закрыл. Долго в дверь они стучались, верить Богу обещались, но поздно. Нет надежды достучаться, надо в горы отправляться, там спасемся. Воды землю наполняли, все живое выбиралось наверх гор. С горы люди ковчег видят, словом Ноем уже верят, но поздно. Им больно стало, когда горы затопляло, пагуба. Лютость в кротость превратилась, друг со другом все смирились, волк с овцой. Мать с дочерью обнимались, час предсмертный расставались, дочь прости. Сестра к брату припадает, спасти ее умоляет, от воды. Но напрасно им метаться, наконец пришло расстаться, навсегда. Птицы воздух наполняют, непрестанно все летают над водой. У них силы сократились, сами в воду полились, погибли. Все живое истребилось, ковчег в горы направляет, Бог рукой. Ковчег на гору прибился и на нее становился, но и спасен.
Но и голубку выпускает, она обратно прилетает. Нет земли, нет земли. Заря на небе явилась, и голубка возвратилась с радостью, с радостью. Листок свежий приносила, ною радость возвестила. Нет воды, да нет воды. Из ковчега Ной приходит, птиц зверей с собой приводит. На землю, птицы в воздух улетают, звери в горы убегают, на пором. Богу жертву Ной приносит, милосердия его просит, костатку, да костатку. Бог смирению внимает, под топ земли удаляет, навсегда, да навсегда. Тучи в воздух укатились, и на небе появилась радуга, да радуга.